девчонки, как дела? Что делаете? Мы пьем коктейли. Мы очень хотим, чтобы было жарко, чтобы было лето. Мы хотим на пляж или хотя бы бассейн. Где бассейн? Где пляж? Я уже готова. Видите, купальник одела. Идем загорать, идем в бассейн. Где бассейн? Ребята, где бассейн? Нету бассейна. Давайте сделаем бассейн. Принесем воды. Давайте сделаем бассейн. Давайте! О, бассейн! Ура! Я иду к тебе! Я так хотела бассейн! Вот он! Это моя мечта сбылась! Девчонки, давайте будем купаться! О, а воды-то нету! А где вода? Давайте наберем воды туда! Кто принесет водички? Давайте наберем водички! Ну, пожалуйста, девчонки! Хорошо, я принесу водички. Давай быстрее неси. У меня уже сил нет терпеть. Я так хочу в бассейн. Вот я уже набрала воду в бассейн. Залазьте. О, молодец. Спасибо тебе, подружка. Я иду, я уже бегу первая. Попробую я водичка какая. Холодная? Ой, тепленькая. Класс. Я сейчас покупаюсь. Ох, наконец-то. Вот сейчас я разуюсь, а то у меня туфельки намокнут. И я уже залезу в бассейн. Классно будет. Ну все, я уже разулась, я уже полезу в бассейн. Стой, стой. Что такое? У меня еще есть лесенка для тебя, чтобы тебе было легче. Поставь сюда, пожалуйста, ее. Спасибо тебе большое, подружка. Ух ты, какая водичка хорошая. Тепленькая, прям как в ванной. Да, тепленькая. Барби, хочу тебя удивить фонтанчиком. Интересно, интересно. А ну покажи-ка. Хорошо. Как классно. Ух, какая теплая водичка. Спасибо тебе, Эллен. Ты хороший друг. Чудеса, как мне нравится фонтанчик. Ух ты, очень красиво. Девчонки, вы не идете купаться? Нет, мы пока не пойдем. Ну, раз вы не хотите со мной купаться, тогда я пойду попью коктейль. Давай я тебе приготовлю коктейль. Вот, держи. Попей. Спасибо, какой вкусненький. Спасибо тебе, ты очень приятная и гостеприимная. Воды, воды, я хочу воды. Ой, вкусненько. Девчонки, девчонки, смотрите, у нас настоящая русалочка в бассейне. Какая красавица, с настоящим хвостом, как у рыбы. Какая хорошая. Как ты к нам попала, русалочка? Я потерялась. Я очень хотела воды. Не обижайтесь, что я пришла к вам. Я очень хотела поплавать. Мне было плохо без водички. Можно я у вас немножко поплаваю в вашем замечательном бассейне? Конечно, конечно. Плавай, конечно. Спасибо большое. Я у вас поплаваю. Давай я к русалочке залезу. Бассейн. О, как хорошо нам с тобой. Да, молодец, что меня приняла. Спасибо тебе за компанию. Мне уже легче, мне уже хорошо с водичкой. А я вам сделаю еще раз фонтанчик. Ой, спасибо. Спасибо, подружка. Как же нам нравится фонтанчик. Давай, лей, лей, не жалей. Лей нам водички. Классный фонтанчик. Спасибо большое. Хорошая компашка у нас сегодня собралась. Правда? Да, правда. А я вам дам еще мячик. Спасибо. А где ты любишь больше отдыхать? На море или в бассейне? Напиши в комментариях. И если тебе понравилось наше видео и наша компашка, ставь лайк и подписывайся.
наш канал и не забудь нажать на колокольчик. Заходи по ссылочке на мой инстаграм и всем пока!